Еще раз всем привет. Значит, по поводу хотел рассказать, чем мы разжигаем костер. Ни в коем случае мы не мучаемся со всякими там кремень кресала или еще что-то. Мы стараемся облегчить себе жизнь. Вот, значит, костер, дрова, угли поджигаются вот такой вот приспособой. Это Кавеа. Очень крутая штучка. Разгоняет она 1300 градусов. Любые угли. Сейчас зажгем ее. Любые угли, дрова, даже сырые дрова разжигаются вот этой штукой за 5 минут максимум. Какой 5 вообще? Раз-раз и все готово. Вот она выдает 1300. Сейчас я его потушу. Все. 1300 градусов выдает. Сейчас одной рукой неудобно, без штатива. Снимаем ее. Сейчас, секундочку. Вот она, снялась с баллончика. Все, вот сама пушка так выглядит. Так что, народ, не мучайтесь. Приобретите себе вот такой вот агрегат и спокойно ходите в походы. Это сократит вам время, нервы и вообще все. Так что стараемся делать себе хорошо. Всем привет, пока-пока.